О, женщина, дитя, привыкшая играть, и взором нежных глаз, и лаской поцелуя, я должен быть тебя всем сердцем презирать, а я тебя люблю, волнуясь и тоскуя, люблю и рвусь к тебе, прощаю и люблю, живу одной тобой в моих терзаниях страстных, для прихоти твоей я душу погублю, все, все возьми себе за взгляд очей прекрасных, за слово лживое, что истины нежней, за сладкую тоску восторженных мучений, ты море сладких снов и звуков и огней, ты друг и вечный враг, злой дух и добрый гений.